might be here, but you're not here. You're going through the motions with me. You're giving nothing, just give me something. Give a little sign of life. I might as well be sleeping with your ghost. When you're kissing me, I'm missing you the most. There's so much left to say that you won't say. And every time I pull you push away, but I can't let go. Всем привет! Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня мы с вами приготовим шикарный, замечательный шоколадный пирог с яблоками. Также покажу вам фальш-камин, который мы сделали на Новый год, как украсили елочку, а также будем пить кофе от моей подруги из Германии, Танюши. Оставайтесь со мной. Мы сегодня проснулись, и у нас, ура, наконец, первый снег. Конечно, на земле его нет, но красиво же. Мне моя подружка из Германии передала на Новый год вот такой гостиниц. Кофе. Она знает, что я любительница кофе. Вижу, 4 по обжарке идет. Здесь 500 грамм. Сейчас хочу себе заварить кофеечек, попробовать этот вкус. Кофе я делаю не крепкий, доливаю немножечко еще кипятка, далее ставлю сахар. И так вот я взбиваю сливки обычно вспенивателем для молока. И получается у меня латте в домашних условиях. Кофе очень вкусный получился. Я сижу, вот наслаждаюсь сделанным кофе. Очень вкусный кофе. Спасибо тебе, Танюшка, дорогая моя подруга, за такой гостиниц. Вот видно, настоящая подруга знает реально, что я люблю. И вот сейчас, сидя за кружечкой кофе, поняла, что хочу что-то испечь вкусненькое сегодня. У нас есть яблоки, которые мы не успели съесть. И я вчера почистила, и мы их тоже не съели. И хочу приготовить какой-то яблочный пирог. Но обычный пирог у меня сын не любит, старший. Ему почему-то не очень-то нравится. И я ищу всевозможные рецепты, чтобы ему что-то понравилось все-таки. Потому что выпечка с яблоками – это очень-очень вкусная выпечка. Ну, к сожалению, почему-то он вкуса не разгадал, либо у нас вкусы расходятся с ним. Нашла необычный рецепт пирога. Даже, можно сказать, я соединила несколько пирогов в одном. Тут у меня уже как бы разыгралась фантазия. В общем, поделюсь таким рецептом с вами. Это буду делать его первый раз. Надеюсь, что все у меня получится. Ну, а мы приступаем к приготовлению нашего пирога. В первую очередь я занимаюсь яблоками. Они у меня были нарезаны, только осталось очистить их от кожуры. Сразу яблоки я складываю в казанок. Сюда же добавляю на глаз сахар. Это все отправляю на медленный огонь томиться, периодически помешивая. Нам надо сварить из этих яблочек конфитюр. Далее в миску я вбиваю 2 яйца. Добавляю стакан сахара, ванильный сахар по вкусу, щепотку соли. И все это перемешиваю венчиком до однородности, чтобы все ингредиенты смешались.
После этого я добавляю в нашу яичную смесь стакан кефира. В это время вспомнила, что у меня есть еще в холодильнике немного молока. Также сюда в это количество из стакана добавляю молоко. В общем, идут все продукты, которые остаются в холодильнике, чтобы не испортились. И также пол-литра растительного масла. Опять все перемешиваю. Далее просеиваю 10 столовых ложек с горкой муки. Перемешиваю. Вспомнила, что не добавила разрыхлитель. Добавляю приблизительно 1,5-2 чайные ложечки. Опять перемешиваю. Далее беру еще одну емкость и приблизительно делю напополам наше тесто. В одно тесто добавляю еще столовую ложку муки с горкой, а в другое тесто столовую ложку какао. Делаю это для того, чтобы оба теста были одинаковой консистенции. Тесто пока откладываем в сторону. Не забываем помешивать наши яблочки. Когда они уже стали мягенькими, я из них делаю пюре с помощью картофеля-давилки, что ли, с помощью которой делаем пюре. Далее делаю крошку такую, которая также пойдет в слои. Сюда добавляю 4 столовые ложки муки, 4 столовые ложки сахара и также грамм 50 сливочного масла охлажденного нарезаю. И из всего этого делаем крошку. Подготовила заранее противень, выложила его пергаментной бумагой и обрезала по краям бумагу, чтобы оно все красиво смотрелось. И начинаем собирать наш пирог. Первым слоем я выкладываю белое тесто, приблизительно половину. Ложечкой распределяю его по поверхности. Следующим слоем пойдет яблочный конфитюр. Забыла сказать, что добавила в него столовую ложку кукурузного крахмала и оставила, чтобы прокипела эта смесь. Вот она еще горячая, с нее идет пар. Распределяю приблизительно вот так по поверхности. Далее посыпаю арахисом, который у меня был. Потом следующим слоем у нас идет крошка. Далее тоже приблизительно половину кофейного теста, шоколадного теста отправляем. Распределяем также равномерно, стараемся распределять по поверхности. Слишком не прижимаем, чтобы слои не перемешались между собой. Вот так, слегка. Опять выкладываем наше белое тесто, уже оставшуюся часть. Также аккуратненько распределяем ее, чтобы не смешать между собой два вида теста. Ну, если немного смешается, ничего страшного не будет. Опять отправляем сюда крошку. Крошку визуально надо разделить на 3 части. Потом идет арахис и оставшийся яблочный конфитюр. Распределяем так по всей поверхности, чтобы потом нам легче было разравнивать. Не бойтесь, что яблочный конфитюр горячий, ничего страшного не произойдет. Теперь отправляем поверх яблочного конфитюра шоколадное тесто оставшееся. И распределяем по поверхности. Форма моя 28 сантиметров в диаметре. И пирог получается не низкий. Если у вас будет поменьше диаметр, значит будет повыше пирог. И последним слоем идет крошка.
Вот так выглядит наш пирог после сборки. Сейчас поставила разогревать духовку и буду отправлять его при температуре 180 градусов минут на 40-45. Буду смотреть по обстоятельствам. В общем, пока должен выпекаться мой пирог, я сделала шоколадную глазурь. Сегодня в своих фантазиях в кулинарном плане я разошлась не на шутку. Хочу украсить наш пирог потом сверху. На водяной бане я делаю глазурь. Уже в моих видео неоднократно есть, как это я делаю. Поэтому не буду повторяться. Просто оставлю вам ингредиенты в описании. Перекладываю все в кулечек такой. Она не горячая сильно, так как я делаю, еще раз повторяюсь, на водяной бане. Просто вот так вот свяжем здесь. Надрежу потом уголочек и будем украшать наш пирог. Ну а я достаю наш пирог из духовки. Выпекался он у меня ровно 45 минут. Еще раз повторяю, при температуре 180 градусов. Готовность проверяем зубочисткой. Она сухая, значит он готов. По бортикам прохожу ножом. Вынимаю его из формы. Перед тем, как приступить к декору пирога, я его нарезаю на порционные кусочки, чтобы потом не повредить глазурь при нарезании. У пакетика мы отрезали маленький уголочек, вот таким зигзагом украшаем каждый кусочек пирога. И также я решила украсить боковые стеночки каждого кусочка. Глазури можно было сделать поменьше, так как у меня осталось неиспользованное. Можно порцию уменьшить наполовину. Показываю вам пирог, от него еще идет пар. Подождем, пока остынет. Вот такой красивый в разрезе пирог у нас получился. Да не только в разрезе, сверху тоже. Здесь видны каждые слои. Яблок не так уж много, их может быть не очень-то видно на камере. Но в реальности видно хорошо. Посмотрим, какой он на вкус. И обязательно мне интересно, как оценит такой пирог мой сын, который не любит обычные пироги с яблоками. Он очень мягкий получается, воздушный. И что радует, что он такой пышный, высокий получается. Слои не смешались, я за это переживала. То есть как бы яблочный конфитюр мы поставили практически на первый слой и почти в конце. Нереально нежный пирог получился. Я даже не ожидала, честно говоря, такого результата. Вот здесь видно яблочный конфитюр в разрезе. Я не ожидала такого результата. И он меня, честно говоря, порадовал, так как реально пирог вышел богатый. И ингредиентов здесь не так уж много пошло. Он даже, его можно и на какое-то застолье, когда гости приходят, подать, потому что здесь вроде бы и шоколадная глазурь, и конфитюр выступает в качестве крема. Очень вкусный пирог получился. Видите, какой он мягкий. Вместо арахиса вы можете использовать грецкие орехи, но предварительно их обязательно надо будет обжарить, а потом измельчить. Я думаю, что можно и любые орехи, которые есть. Но самые доступные у нас это арахис и грецкие орехи, остальные подороже. Если вам понравился данный рецепт, заинтересовал вас, ставьте лайки.
Подписывайтесь на мой канал, кто не подписан. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Если испечете по этому рецепту пирог, обязательно отпишитесь. Мне будет интересно, понравилось вам или не понравилось. И хочу показать вам нашу елочку. Прошу прощения, на заднем плане маленький сынок. Он играется, шумит. Вот такая елочка у нас в этом году. Вот в такой стилистике она у нас наряжена каждый год. Мы выбрали подходящую нам цветовую гамму, которая нам нравится. Композиции никакой я не составляла. Здесь вот так имитирует снег белый дождик. Дед Мороз у нас, здесь олень. И наш шедевр, наше детище, которое мы сделали, это фальш-камин. К сожалению, процесс я не снимала, так как я не была уверена, получится у нас это все сделать или нет. Камин я делала с мужем вместе, он мне помогал. Делали мы его 3 дня. Делали из коробок. Попросила мою нанашку, она подобрала мне одинаковые коробки. В общем, склеивали мы камин. Далее вот эта верхняя поверхность у нас из 3 кусочков от комода в коридоре, который немножко собака разгромила. И нижняя часть также идет от комода, дерева. Заднюю стенку мы также сделали из картона, из-под старой коробки, из-под телевизора. Вот эти кирпичики клеили мы также из картона. Обклеивали дальше салфетками из клеем ПВА. Потом это все высохло, и я в 2 слоя покрыла водоэмульсионкой белого цвета. Дрова нам дала сестра мужа. Подобрала одинаковые, чтобы были красивые. И сюда я купила на батарейках гирлянду. Вот так это все выглядит. 2 сапожка мы повесили, так как у нас 2 сыночка. 1 января они будут здесь искать свои подарки. Вот как-то так выглядит наша елочка и наша комната. Ну, а я, пользуясь случаем, хочу поздравить вас со всеми наступающими новогодними праздниками. Будьте здоровы, крепкого здоровья вам, счастья, радости, семейного благополучия, домашнего уюта, успехов в карьере. Никогда не унывайте, не сдавайтесь, так как любая черная полоса обязательно сменяется белой. Надо оставаться на позитиве, и тогда у вас все получится. Дорогие мои, спасибо, что всегда находитесь со мной. Спасибо вам за обратную связь, за просмотры, за подписки. До новых встреч. Пока-пока.